Еще один фестиваль стартовал на минувших выходных. В Апатитах открылся 23-й межмуниципальный праздник детского творчества «Овация». О том, чем удивляли гостей, в нашем следующем сюжете. В этом году «Овация» посвящена сразу четырем круглым датам. Столетию Мурманска, 85-й годовщине со дня образования Кировска, 50-летнему юбилею «Апатитов» и 15-летию компании «Фосагро». Впервые в своей истории фестиваль проходит под патронатом автономной некоммерческой организации «Дрозд Хибины». От имени председателя коммерческого партнерства «Дети России образованные и здоровые» Андрея Андреевича Гурева я хочу пожелать всем участникам фестиваля дальнейших творческих успехов, а их наставникам – новых талантливых воспитанников. Девиз фестиваля «Заполярье – мой край, моя жизнь и судьба». В программе «Овации» многочисленные вокальные конкурсы, фестивали художественного слова, драматических и кукольных коллективов. Они объединят 1500 одаренных детей Кольского края. Первой ласточкой стал конкурс хореографического искусства «Танцевальное ожерелье Севера». 7 номинаций, 3 возрастные группы, более 40 представленных на суд зрителей и жюри танцевальных номеров. За право называться лучшими боролись коллективы из Апатитов, Кировска и Мурманска. Когда я на сцене, я чувствую немного тревогу, но все равно стараюсь улыбаться и делать все правильно. Когда улыбаешься, все хорошо. Немецкая полька «Танец с метлой» девчонкам очень нравится за его веселый, энергичный и озорной характер. Они верили, что жюри высоко оценит их выступление. За кулисами фестиваля тоже было жарко. Коллективы настраивались, делали последние прогоны номеров. Скажи, пожалуйста, что тяжелее, ждать или выступать? Выступать. Потому что свет, все это немного неприятно, когда музыка в уши, не очень приятно получается. Выступим, будем молодцы, что выступили. Не только что место надо занимать, а просто выступать. Все победители и призеры получили ценные призы от автономной некоммерческой организации «Дрозд Хибины». Программу фестиваля «Овация» 25 марта продолжит конкурс вокально-хоровой музыки «Звездные россыпи».